Всем привет! Вот мы покидаем нашу Софию, наш отель. Вот эту замечательную картину, которая прям на слезу пробивает. Как у меня сейчас глаз. Произведение искусства импрессионизма. Стоит, наверное, $миллионы. Вот, она настоящая, кстати, это не фотография. Нарисована прямо. Даже подпись художника. Вот. Красный глаз называется. Ага. Вот. Прощаемся с этим прекрасным видом. И едем через Бургас в Варну. Дорога домой. А куда мы еще заедем? В Бургас приедем, потом посмотрим, если по времени успеем, то Равадиново замок, это в сторону Созопля. Если не успеем, то хотя бы в Нефтёбр заедем. Да, именно для этого мы выезжаем так рано. Сейчас 8 часов, чтобы все успеть. Вот нашу машинку, оказывается, снегом завалило, да? Ну, завалило это громко сказано. Ну, все равно присыпало, да. А, вот так вот здесь принудительно удаляют машину. Итак, сейчас впереди самый необычный знак Болгарии, который мы называем черная дыра. Вот он сейчас будет справа, смотрите, вот он, вот он, вот он. Это был знак черная дыра. Кто знает, что он означает, пишите в комментариях под видео. Вот навигатор нас направил через какой-то колхоз, через болгарский колхоз к этому замку. Замок Равадиново, да? Да. Вот. Ну вот здесь вот такой вот лес сказочный. Только что мы проезжали через поселок, который называется Веселье. Но он выглядел не очень весело. Но лес довольно-таки густой. На удивление, дорога здесь хорошая. Влюбленный в ветер. Замок переводится. Переводится как «влюбленный в ветер». Вот даже здесь на всех столбах гнезда аистов. Ну, не на всех. Ну, на каждом втором. А у нас аисты не гнездятся. Ну, у нас уже все. Никто не гнездится. У нас ласточки раньше в подъезде жили. И теперь уже все, никто не живет. Вон тоже гнездо. Прикинь. О, ничего себе, там даже аквапарк. И бассейн, значит, есть. Ну вот, собственно, вот этот поселок закончился вот таким замком. А замок, оказывается, начали строить 16 лет назад. И он еще не до конца построен. Кстати, вот стройматериалы стоят. Вот. Местный граф его строил, да? Местный граф с помощью цыган строил. Строит еще до сих пор, кстати. Смотрится ничего так. Вот здесь какие-то новые дома сразу начали появляться вокруг. Видимо, будут отели здесь сдавать номера. Сейчас мы здесь пофоткаемся, зайдем внутрь, посмотрим, что там. Вон там касса даже есть. Кофе можно попить. Сейчас мы все сделаем. Вот здесь будет трехглавый дракон скоро. Через годик-другой. Павлин по забору ходит. Ух ты, красота какая. Только на входе уже сразу красота начинается. Вот мы вошли, получается, через главные ворота. Вот как надо озеленение делать. Смотри, со старого дерева сделали. Ой, павлинчика. О, сколько их здесь ходит много.
Гули, гули, гули. Да, красиво, конечно. Летом говорю, конечно, приезжай. Да, летом, наверное, еще красивее. Посмотри, какой пруд, какая красота. Шикарно. Да, конечно, тут кто-то постарался. Размах. Зайдем здесь, посмотрим, что. А тут типа в японском стиле, да? Что-то такое. Сова тут вот. Тут вот еще сова. О, ну, да. Обалдеть. Вот они опять павлинчики гуляют. Сколько лягушечек. Ого, сколько лягушечек. Ой, мамочки, что-то опять наступило. Что-то хрустит. Что такое? Ничего себе здесь размах. Это они тут охраняют. Это вот эти хрустят с дерева. Семена. Орель. Орель. Это если бы мы там внизу пошли, мы бы вот это увидели. Но мы пошли сверху. Лягушечки. Что это Обалдеть. Ну, я не знаю, как будто это что-то, такое? Что это? какие-то декорации к фильму «Чужой». Вот это да, наверху крестик, конечно же. И тут лягушечка сидит. Так, а тут что у нас? О, тут вид на замок. Тут еще не достроен, тут еще что-то строят. Обалдеть. Тут павлины везде гуляют. А там какие. О. Итак, идем дальше. И попадаем. Лягушечки даже там наверху сидят, представляешь? А представь, как здесь летом вот это все виноградом заросшее. Я тебе Красиво говорю, тут летом смотрится. красиво все, зелень. Да, сюда, пожалуй, можно посоветовать приехать. Стоит в такую даль посмотреть. пилиться через колхоз? Стоит. Пожалуй, Ты стоит. какие здесь красивые. О, какие здесь. Ага. Они медью, что ли, по этому, чтобы так зеленое стало. Здесь замерзший пруд. Бассейн, да. Видимо, сверху летом бьет водичка, Очень и красиво, наверное. но сейчас все замерзло. Оно промерзло. А ты посмотри там наверху, что. Там какой-то монстр украл девушку. Упер. Да, это ж кто такой Вот это размах. придумал это Это сделать? воображению. А, А там тоже рыцарь, Рыцарь кого-то уничтожает, дракона. какого-то дракона. протыкает копьем. И икона там. А, вот здесь замотаны это пальмы, кстати, чтобы на не зиму. замерзли. Слушай, красиво как там пахнет. Ну да. Вот А тут это церковь, часовня, да? часовня, да. Обалдеть. Это же надо, и это 16 лет назад построили. Это... Ага. Там аквапарк кто-то построил, наверное, тоже граф. Вон там вдали.
Вот это тут виды. Тут везде фоткаться можно. Как раз вовремя мы приехали. Заходим сюда. И смотрим, что же здесь у нас. Ну вот шикарно тут. Чего тут только нет. Вот тут на входе можно сфоткаться. Так, тут у нас что? Беседка. А что в беседке? Обалдеть. Беседка. Ж надо. Чего тут только нет. Вот примерно так я себе мечтал свой сад сделать. Заходим внутрь. Ничего себе. Тут небо нарисовано. Космос на потолке. Вот она. Здесь такие. А здесь что-то закрыто, да? Да, здесь закрыто, туда нельзя входить. Ну, очень красиво здесь. Просто шикарно. Это да. Красота. Вот где надо фоткаться. Идем дальше. О, тут собачка-охранник. Она привязана. Вот ступеньки тоже делают. Замок в процессе постройки, скажем так. Ну да, такой, конечно. О, здесь тоже фонтанчик был. А, там можно вина пробовать, дегустация вин. А, внутри вон еще стройматериалы, то есть внутри еще строится. Угу. Вот они опять птички. Как вам не холодно? А, птички, как вам не холодно? Да, грандиозно. Кого-то он мне напоминает. Вон там какая-то галерея. Рыцари какие-то. Чего тут только нет. Пушка даже есть. Вот это да. Это вот этот памятник сам себе поставил. Так, тут все замерзло. А это что? Ага. Фонтан Будет фонтан. Мы вошли в галерею. Красиво. Смотри, какие рыцари. Они чем-то на этих гоблинов похожи. Одеяние из «Властелина колец». Это, наверное, несуществующее. Ну да. Конечно. Красиво тут. Как вам тут? Венчик. Кладенец. Я боюсь, что не развалится, правда, он болтается. Этот меч лучше. Тот какой-то весь разболтанный. Это реквизит. Так, а что здесь? О, обалдеть.
Здесь какие-то картины с рыцарями. Это будут в замке, наверное, висеть эти картины. На стенах старинная посуда, здесь фарфор. Это все будет в замке. Когда он будет закончен, пока что, наверное, здесь. Вон доспехи, видимо, оригинальные. Старые. Потолок мокреет немножко. Мечта коллекционера. Есть же любители фарфоровые всякие собирать. Посуду, всякие штуки. О, и тут шланг такой висит. Это, наверное, будущий кальян огромный. Как шланг. Тут снова посуда. Посуда, посуда, посуда. Якорь откуда-то притащили. Обалдеть. Вы посмотри, какой паук там сидит. Тут все стили собраны. Греческий, современный какой-то модерный металла. Там он тоже что-то, какая-то инсталляция. Здесь коняшка вон стоит металлическая. Цыпа, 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 цыпа. На. Цыпа. Ко-ко-ко. Цыпа. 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 Здесь какая-то беседка. О, снова рыцари. Ох, там внизу. Там внизу-то что? Я подозреваю, что аквапарк тоже принадлежит тому, кто строит этот. Там плоты плавают, смотри. Уточки крякают. Красиво. Вот в этой беседке потолок-то какой. Потолок шикарный. Здесь всякие сценки зарисованы из жизни тех, кто будет жить в этом замке. Вот и павлин даже здесь есть. Все есть. Там еще внизу такая же беседка. То есть беседка двухэтажная получается вот это. О. Ага, здесь можно пройти туда. О, здесь какой камин. Шикарный. Олени здесь. Вот это да. Я думаю, настоящий. Вот и пруд прямо здесь. И уточки прям к нам плывут. Тут даже телевизор он стоит. Называется «Почувствуй себя рыцарем». Тяжелый, да? Очень. Все. Кто тут у нас живет? Дворцовые Давай кошки. сфоткаем. Дворцовые кошки. Смотри сюда. О, лебедь пришел. Он хочет что-нибудь покушать. Вот мы познакомились здесь с кошечкой. Она так урчит. Классно, слышите? Как трактор.
Тепленькая, да, с руки погреть хорошо. Ой, хорошая кися. Иди, кися, гля, иди уточек лови. О, они все прибежали. А их, наверное, здесь кормят, поэтому они прыгают. Ну все, теперь киса с нами бегает. А я здесь кормлю. Хозяева. А утки-то тоже за нами плывут. Представляешь? Жрать, жрать, жрать. И тоже подкормленные. Тоже тут за меня. Черный лебедь ловит, белый. Белый лебедь. Они уже дерутся. Кто первый будет кушать. Но у нас ничего нет. Если бы вы знали, что все хлеб надо брать, Да. мы бы взяли. О, смотри, здесь рыбки. Здесь такой фонтан. А вот эта кися, наверное, ловит вот этих рыбок, когда никто не видит. Здесь так интересно, эта вода выбегает вот здесь лишняя, и он туда в пруд уходит. Да, тут, конечно, размах шикарный у этого замка. Да, кстати, почему он на зиму не осыпался? Это какой-то вечно зеленый. А вон уточки там живут в загончике. Вот уточки. Здесь голуби еще. Вон голуби. Всякие красивые, белые. Ага, и здесь что-то типа парка. Там слоны. Да, только представьте, сколько здесь требуется ухода за всем этим хозяйством. Вот коняшка из цветочков. Вот она, еще одна инсталляция в виде огромного мегафонтана. Да что тут только нету. С ума сойти. И здесь отсюда вода льется. Да, летом. Фонтан на желание это. Вода там му прилича на любов. Целуната от вятара без времени. Мечтата ти да обычно готов. И да отлея тайната забвения. О, наш старый друг. Ты уже здесь? Или это другой? Иди сюда, тихо. Да, это конюшня. Но туда мы уже не пойдем. Все равно все закрыто. Что мы там увидим? Здесь гусь и уточка. Зеленый клюв. Ух, ничего себе, это кто такой? Это не гусь. Ты кто? Или это гусь Ты кто? Какой-то странный инопланетный гусь такой? Зеленый с клюв. зеленым клювом. У них это кровь где-то замерз. Ага. О, добрый день. О, это он так попросил кушать. Вот этот пришелец, это пришелец гусь А попросил. вон крокодил из воды выглядывает. Ничего себе, там крокодил. А он бедненький замерз. Да. И он вмерз в лед. И черепаха тоже, кстати, вон вылазит. А, да, и черепаха там. Тоже замерзла. Ничего себе. Вот такие надо делать для уток и гусей. Прудики, да? Эти дома. В таком... По этим лесенкам туда залазим, да? Там ночуют. Ага. О, там лама. О, Такая выскочила. Чё? кто меня звал, да? Кого тут только нет. Это зоопарк и пруд. Ага. Ну тут прям можно... Лама, идем сюда. Идем сюда, моя хорошая. Идем, да. А ты знаешь, что они плеваться умеют? Плеваться? Да, как верблюды. Тогда пошли отсюда. Не надо на нас плевать. Мы хорошие. Кто такой приплыл? О, Черный шейкер. о, какие. Ага. Красавчики. Вон Здесь- там бедненький сидит. Здесь, наверное, будет бассейн, мне кажется. Что-то Да. такое. Бассейн? А, для Вот купания. здесь, да. Вон там сидят эти павлинчики.
Здесь явно что-то недоделано, недостроено. Вот здесь колесо, наверное, от воды крутится летом. О, да, крутится. Теперь идем с другой стороны замка. Это центральный вход, наверное, да? Ну, видимо, да. Как жаль, нельзя в замок зайти. Ну, там еще не закончено работы. Там, видно, стройматериалы лежат. Статуя красивая, да? Ага. Даже здесь рыбы. Только они какие-то сонные, видимо, плавают. Ага. Медленно. Вот это да. Ворота не открывают. Это ворота? Точно. О, точно шевелятся. И там какая-то винтовая лестница. И стройматериалы. И винтовая лестница куда-то ведет вверх. Вверх, башня. О, кися наша пришла. И куда? А, она вот в эту башню ведет. Вот это да. Да, виды здесь, конечно, шикарные. Ну вот мы по кругу прошли замок. Вот еще один здесь был фонтанчик, водопадик. Киська тут бегает за нами. Ага, да. Туда нельзя заглянуть? Там туалет. Вот какой в замках туалет. Ну, они что так современненькие. Не старинный, да? Нет. По кругу все обошли, все показали, везде сфоткались, да? Вот. И сейчас мы едем. Куда мы едем? Несебр. Не, в Несебр мы же не успеем. Тогда в Бургас. В общем, мы показали вам весь замок. Сейчас мы направляемся, если у нас времени хватит, заедем в Несебр. А там что интересного? Там Старый город. старый город, да? Ну, блин, темно будет уже. Все древнее, все интересно. Стемнеет, что мы там увидим. Ну, попробуем. Если успеем, заедем. То есть, если темно будет, наверное, уже да. А если нет, то сразу в Варну поедем. Так что давайте. Всем пока. Болгарскую волынку послушаем. Это пацан какой-то играет. Ну, студент какой-то, по-моему. Она из настоящей шкуры сделана у него. Реально настоящая волынка. Там прям шкура такая белая, надутая. С нее трубки торчат. От радости. Как увидел, сколько ему положили. Все.